Я выявил несколько недостатков у этого автомобиля. Первое – это подвеска. Она очень шумная. В целом едешь, и ощущение, как будто бы ты везешь вот картошку прям в ведрах. И спереди у тебя там, где мотор, вот там вот чисто, вот, знаете, 1,5 килограмма картошки, 1,6 картошки. И сзади ты вот так вот везешь 4 ведра картошки. Булюдум. В самой подвеске я многое не менял. Я накачал стойки азотом. Машина стала вот сильно лучше ехать, но звуки не пропали. В остальном монтировочка все пошатал, посмотрел. В целом подвеска чувствует себя хорошо, но почему-то она вот шумит. А так не могу сказать, что подвеска жесткая. Она едет мягче, чем вот Mazda 3, вот какой-нибудь там 15 года. Вот в тройке той можно вообще все кишки оставить на дороге. Здесь хоть и балка сзади, но вот даже в повороты она ходит хорошо.